І будемо зараз говорити із Іваном Звягіним, Він є координатором медичної служби національного спротиву. Але перед тим як ми перейдемо до розмови, у нас є буквально декілька повідомлень новинних. Так ну, по-перше, підтвердження все ж таки засідання тристоронньої контактної групи у мінську поки що немає. Ми зранку про це говорили з Кірою. Станом на 10 ранку дійсно немає ніяких підтверджень щодо засід... проведення засідання тристоронньої контактної групи, щодо врегулювання конфлікту на Донбасі. А про це з власних джерел повідомляє. корреспондент УНН. Uh, Знову ж таки, ймовірність переговорів залишається мінімальною, оскільки представники так званих ДНР та ЛНР не виконали раніше досягнутих домовленостей щодо звільнення заручників. І співрозмовник агентства наголосив, що на попередній зустрічі 24 грудня сторони обговорення сторони обговорювали питання щодо якнайшвидшого звільнення усіх заручників, яке мало відбутися до 26 грудня, точніше, навіть до 25 грудня. Наскільки мені не зраджує моя пам'ять, президент обіцяв звільнити усіх заручників до 25 грудня, мав бути обмін. Всіх на всіх, це перше повідомлення. Друге повідомлення, точніше виправлення. Ми коли говорили у ньюзрумі, з Кірою, обговорювали про те, що Сполучені Штати дали розпорядження не літати над Сімферополем і Дніпропетровськом, Ми обговорювали питання закриття цих аеропортів і помилково назвали ще одним містом, яке блокувалося Одеса. Насправді закритим був аеропорт Харкова. Кіра сказала сказати таку фразу. Географ Глобус, да, як там пропіл пропіл географ глобус пропіл. Ми вибачаємося. Ми насправді зранку переплутали. Отже, закритими були аеропорти Харкова, Запоріжжя та Дніпропетровська. Про закриття цих аеропортів дуже хотілося б насправді поговорити. Із анонсованим вже четвертий день здається поспіль Маркіяном Лубківським радником голови СБУ. А ми будемо намагатися з ним зв'язатися. бодай хоча б скайпом, якщо він не зможе прийти у цю студію. Отже, дуже його чекаємо і дуже чекаємо на його відповіді. Ну і нарешті ми будемо переходити до гостя, до пана Івана Звягіна, який повернувся з Донецького аеропорту. Вчора ми показували ваше відео. Звідти я думаю, що сьогодні ми так само його зможемо показати ще раз. Це буквально декілька секунд. Ви побували у Донецькому аеропорті і зняли це відео. Якщо є можливість, зараз ми подивимося, а потім одразу перейдемо до розмови у студії. Донецкий аэропорт только что по нам стреляли. Сейчас чуть-чуть затишье. Стоят ребята, прикрывают. отлично служба национального спротива. Приехали специально в Донецкий аэропорт, чтобы своими глазами увидеть, как тут обстоит дело. У Вас є фотографії так само звідти. Ми будемо поступових показувати так під час розмови. Насправді, запитань до вас багато і не лише по враженнях від поїздки. Так, я знаю, що ви були на парламентському комітеті, так да. з охорони здоров'я. Говорили про те, що варто все ж таки робити медичним волонтерам. До цього у цій студії ми говорили із з одним із волонтерів Давідом Арахамі, який говорив mm -hmm. про те, що. Ну от насправді медиків дуже мало, так тобто там на передовій, тому що ну як у нас зазвичай медики були прописані у війську, так тобто це були чиїсь дружини за його словами, так, які були просто прописані, але без медичної освіти. І нині оця проблема є гострою, дуже гострою. От саме медики волонтерів там у зоні конфлікту і на передовій, так тобто, на лінії фронту. Ви побували там. Розкажіть ну, по перше, свої враження, потім до якихось можливо більш серйозних питань, пропозицій щодо керівництва, скажімо, держави вашої. Ну, во-первых, я хотел поздороваться. Да. Я очень рад, что вы сюда пригласили. И я, ну, не, не просто там побывал, я основную, большую часть своего времени провожу в районе Добальцево, в районе Песок. Мы занимаемся тем, что мы поддерживаем медиков, военных медиков, именно тех, которые находятся на самой передовой. Это как и офи... Это наши официальные военные mm -hmm. врачи, так и медики-добровольцы, медики-волонтеры. И, допустим, вот ситуация в районе Песок, в районе аэропорта, то процентов где-то, наверное, 70 вывозом раненых занимаются волонтеры. Это там находятся, дежурят как ребята с правого сектора, которые на своих машинах вывозят. А большую часть тяжелых раненых вывозят ребята из лысенька Илья, Хатабыч чего еще называют. Ему удалось то, что не удалось нашего Министерства здравоохранения, Министерства обороны, он организовал. Дежурят постоянно 3-4 машины. Это современные... Автомобили полностью оборудованы, скоростные, с четыре ведущих колеса. И профессиональные экипажи, это и хирурги, анестезиологи, и профессиональные водители, которые... А это волонтеры, снова да? Так? Да, это волонтеры. Есть четкий график дежурства, они оборудованы современными средствами связи, средствами навигации, и они очень оперативно вывозят из района Песок. Раненых. Хотя, опять же, есть и наши военные медики, тоже очень замечательные ребята, которые там находятся постоянно, тоже спасают жизни. И, ну, в аэропорту, допустим, на вот позавчера, когда я там был, то mm -hmm. в аэропорту находился один медик, Али, такой великан. Тоже ребята все очень тепло в нем отзываются, человек, который тоже спасает жизни. Вот, и мы, вот в первую очередь мы стараемся поддерживать именно вот этих медиков. Это начинает обеспечение их медикаментами и заканчивая там обувью, свитерами. Ну, все, что надо, стараемся, чтобы у них было больше времени думать о спасении жизни. Стараемся их поддерживать, помогать. <т personality> але я от коли дивилася ваш виступ на, на комітеті, тату ви говорили про те, що інколи навіть ну, не вистачає. Тобто є машини, це, це, це дуже насправді добре, що от волонтери дають свої машини, так, є машини у військових, але ви говорили, що дуже часто навіть поранених доводилося вивозити інкасаторськими машинами, так? Тобто <мінус> немає -то, спеціально обладнаних. В, в Маріуполі замічательний такий батальйон Святої І... У них вас раненых осуществляется инкассаторская машина, там маленькая бронированная капсула, в которую в эту капсулу умудрялись во время боя и троих, и четверых, хотя в обычной жизни там вдвоем сидеть тяжело, но во время боя вывозили по три, по четыре раненых ребята. Ну, все выкручиваются, кто как может, хотя есть и специализированные бронированные машины, это, допустим, в районе Песок, где дежурила бронированная машина на базе БТР, у нее название Святой Николай. И она тоже вывозила раненых. Но опять же, если это надо сделать очень оперативно на скорости, то это все-таки в районе песок это бригада Хатабача Галина Алмазова, известная гонщица, шаман. Ну, Так, тому що бошу по позивних їх, їх всі знають. Mm -hmm. Але здебільшого, якщо говорити все ж таки про схід, то там немає з такої кількості обладнаних, так швидких. Я от пам'ятаю в Дебальцево, коли ми були і заїжджали mm -hmm. там на позицію Скорпіон, так і там. Яка це люди, які це 25-ка, Так якщо я не mm -hmm. помиляюся, і отам от, от швидка проїжджала, і заходиш цю швидку, і ти розумієш, що вона не те, що абсолютно не обладнана. Тобто, там, поки доїде, ну ясно, що там все там, трясеться, ясно, що ця машина там найгіршого стану. Те, що було знаєте, на тобі Боже, те, що мені не гоже. Да? Тобто, це такі от машини і складається таке враження, що от власне на таких машинах держава і видає медикам, які там працюють. Ну звісно, що це є. Я мені просто цікаво, це виключення, чи, чи це є практика ну, говорити район Дебальцева, то, опять же, я там провел огромное количество времени, mm -hmm. суммарно, я думаю, больше двух-трех месяцев. И там стояла 25-я mm -hmm. ВДВ, замечательные хирурги. Александр Зеленюк, анестезиолог Ярослав Левченко, это ребята, которых я знаю еще из-под Славянска, через которых прошло ну, огромное количество раненых, и там исчисляются десятками. Техника была, но почти все машины, допустим, что были у них, АПшки автоперевязочные, автомобили скорой помощи, они были уничтожены, потому что Красный Крест на борту машины не останавливает, не дает у нас почти никакой защиты. Mm -hmm. То есть машины как подвергались минометным обстрелам, так и были... С автоматического оружия, с пулемета огромное количество техники было потеряно. Сейчас в 25-й Таня Рычкова, э, тот тоже волонтер, ты, да, э, пер, передала, есть у них современный автомобиль, я знаю, что в этом участвовала такая организация, как Метавтомайдан Мета Олег Хоменко. Мы готовы показывать, кстати, да, сейчас... фотографии, какие вы привезли отсюда, вы можете комментировать, да. это акция с вашей крайней поездки? Да, это пески, это... Это мы передавали помощь, угу. потому что ну, помимо помощи медика, мы еще и стараемся, если есть возможность, и остается какое-то место, Я езжу автобусом большим. То еще берем что-то, какие-то передают для ребят там, mm -hmm. теплые вещи. Вот это ребята держат, это прислали помощь Соединенных Штатов Америки. Это витаминные комплексы, витамин С. Это пошло именно на терминал, пошло mm -hmm. для киборов. Ну, это часть, потому что mm -hmm. нельзя ребятам yes, нагрузить коробки. Mm -hmm. Это был хирург-апостол, очень хороший парень. Это на предыдущей фотографии он был в Да. Это так само пески, так? Да, это тоже район Песок, но это тоненько, это где-то 10 километров. Mm -hmm. Это дежурят ребята с правого сектора, там mm -hmm. они держат. Тоже такое место не очень хорошее, потому что его постоянно обстреливают, обстреливают и грады там очень сильно. А это вот именно район уже аэропорта, mm -hmm. где ну, тут тоже мы там минуту буквально пробовали и начали по нам стрелять. Mm -hmm. Пески. Скажите, а вот в районе аэропорта, тобто, там ротации отбываются среди военных, как медики там ротуются? Насколько часто там ротации бывают сами медиків, ну, медики? Ну, медики, видите, там сейчас, вообще нахождение, если раньше само нахождение было колоссальной проблемой в аэропорту, то огромная проблема туда еще зайти и выйти. Угу. То есть это целая операция, это вот, кстати, район дебальцева это медики 128-й горной пехоты. Угу. Тоже парадоксальная ситуация, даже вот что могут медики заказать, когда звоню, что вам надо? Кирки и лопаты. И последний раз, когда я приезжал, работает кран, бетонные многотонные блоки, бревна, и медики строят себе сами укрытие, выгребают там такой грунт нехороший с камнями, кирками выгрызаются, ведрами это носят, потому что стройбат, я извиняюсь за выражение, в запое. Mm -hmm. Медики. И другая бригада у меня тоже самое. Звоню медикам, что вам надо, там генератор, рации и, пожалуйста, кирки, лопаты, потому что mm -hmm. у нас на медиков ложится все. Ну, этот район песок тоже сейчас грязь страшная. Проблема у некоторых ребят есть с обувью хорошей, теплой, зимней. Вот это одна из бронированных скорых помощь. такая. Она, в, ней, в ней нет какого-то такого супероборудования mm -hmm. она предназначена, чтобы с поля боя там. вывести mm -hmm. раненых, бронированные стенки, бронированные стекла. Вот это замечательные ребята, это бригада Хатабыча, и ну, на автомобиле тоже надпись Хатабыч Лысенко. Илья, это ребята, которые постоянно, они меняются, двое-трое суток в район Песок, потом они перемещаются в Дебальцево mm -hmm. на двое-трое суток такие у них графики дежурства, хотя это ну не не все, потому что несколько экипажей. Это вот волонтеры, опять же, э, ребята Лысинки-Ли, такой перевязочный пункт организовали. Это был гараж, еще раньше я приезжал там машину ставил, теперь приехал, они сделали вот такую замечательную перевязочную, mm -hmm. то есть можно какие-то небольшие манипуляции там достать осколок. Понятно, что тяжелую операцию там не приведешь, но куда первую помощь Оказать в Песках можно. Это так называемое небо. Это такая башня в Песках, откуда ведется наблюдение за всем районом Песока, mm -hmm. часть района аэропорта. И ну, ребята оттуда, это глаза, глаза наших ребят там находятся, что оттуда все контролируется происходящее. Ну, это на этом небе. Mm -hmm. Конечно, ребята, которые там дежурят, это правый сектор, это ну, смелейшие люди, потому что они на самом виду, и каждый день их пытаются снять снайперы, пытаются с минометов их подбить, вокруг все в воронках, все в следах от пуль. И, ну, это очень смелые люди, кто там находятся. Опять же, это Пески, это, ну, вот буквально видно 22 декабря, вот это мы передавали помощь нашим воинам. Такие замечательные плакаты в Киеве. Есть девочка Аня. Каждый раз она передает какую-то помощь, и каждый раз она рисует плакаты. Ребята им всегда там очень рады. Там фотографии, не видно. Да, там фото, это фотографии, малю? стихи, фотографии, да? рисунки. Очень, и вот если видно мешочки, у ребят это уже, им вроде как, это Святого Николая, это... В этот раз передал детский садик такие подарочки, и школа, второклассники тоже сделали такие мешочки, там ну, какие-то символические подарочки. И, конечно, ребята это очень трогает, что о них заботятся. Насколько часто доводится давать допомогу помощь психологично, потому что мы понимаем, что в специализированных психологов там mm -hmm. не работает? Нет, ну, психологии иногда есть. Иногда так. Да, нельзя сказать, но... Ну, иногда так. У нас всюду есть иногда там. Иногда кто-то забеспечен, забеспечен, иногда не забеспечен. Да, конечно, есть проблема, потому что вот, сейчас я был, был парень, которого вывели из здания терминала, с аэропорта. Угу. Была у него какая-то легкая контузия, все оно на на наложилось, и ну, человеку нужна была помощь именно психолога, и ребята старались как-то по, по очереди с ним разговаривать, поддерживать до того момента, пока за ним придет машина, потому что это ж, ну, не, не происходит так сразу, что надо психолог, приехала mm -hmm. скорая, вывезла, это mm -hmm. может занимать сутки, дни, потому что ну, вас таких не, не происходит моментально, если ранения стараются и нет огня сразу вывести. Ну, в любом случае стараются оказать психологическую поддержку. А что, это, то что, что, на, что наиваще для них? Это сны, зазвучай, ну, когда спілкуешься, то они говорят, что ты до сих пор не можешь позаботиться каких-то снов навязливых. Что наибольше там их турбует? Вы знаете, ну, мы говорим о войнах, а я хочу сказать, о наших военных врачах колоссальная проблема, когда те же медики 25-й, когда они долгое время бок о бок служат и потом им привозят или так называемого 200-го или 300-го. Вот они вчера сидели вечером, ужинали, а сейчас его привезли с оторванными руками, ногами. И, ну, конечно, это морально тяжело, потому что теряют близких людей, теряют друзей. На глазах солдат друзья, с которыми они там кумовья. Ну, потому что все-таки многие годами дружат, и превращается кто-то в коллег. И, ну, это все очень морально тяжело. Но это война, от этого никто не застрахован. И... И хотел еще поблагодарить, потому что ну, конец Нового года хотел поблагодарить людей, которые нас поддерживали все это время. Мы получали огромную помощь. Это и Канада, и США. Была были посылки: Афганистан, Корея. Огромную помощь, и на, наша диаспора, и, и с Италии. Огромное количество посылок каждую неделю я получаю, киевляне также нас поддерживают. Я хотел бы очень поблагодарить этих людей и, и попросить, чтобы они не останавливались, потому что нужно... И каждый день мне приходят какие-то звонки, сообщения о том, что туда-то надо то-то, куда-то генератор, куда-то надо рации, куда-то просто витамины. И что ребята нуждаются в поддержке. Мы просим поддерживать, не обязательно там, делать там, через меня, через нас. Есть огромное сейчас количество волонтеров, каких-то помощь, что ну, находить таких людей и стараться через них передавать помощь, потому что ну, там, эту помощь очень ждут, на нее надеются. Вы так само на своей странице у фейсбуке размещивали выступ на парламентском комитете, так, своему. Расскажите, пожалуйста, mm. ласка, ну, детальнейше, что довелось там добиться, властных, кто там был, и чи вас почули? Ну, это собирался комитет Верховной Рады, uh -huh. принимали военно-медичную доктрину, uh -huh. вернее, рекомендовать Верховной Раде к ее принятию. Там было огромное количество людей, которых я уважаю. Это и профессор Всеволод Стеблюк, начмед батальона миротворец, который был в Елевайском котле, вела Оля Богомолец. Но в то же время было огромное количество чиновников Министерства обороны, здравоохранения. Суть некоторых выступлений сводилась. Вот я был там во Франции месяц, посмотрел, как mm -hmm. там все замечательно. Mm -hmm. И вот было, было бы здорово. Другой чиновник рассказывал, как он замечательно перенимал опыт в Финляндии. Mm -hmm. И, ну, Хотя, опять же, там было очень много замечательных людей, которых я очень уважаю. Я использовал эту ситуацию для того, чтобы обратиться к народным депутатам, чтобы они... Потому что пока там, эта военная доктрина, она очень нужна. А что, Нам... что, что на увазе у тебя доктрина? Что там мая будет? Мы, ну, грубо говоря, мы живем по, еще по принципу, если я не ошибаюсь, 1945 45 -го года у нас mm -hmm. доктрина о том, как должны оказывать помощь, что mm -hmm. делать. Естественно, этот вопрос давно висит, и она очень нужна, но пока это все примется, пока оно все войдет в действие. Я использовал это время, чтобы попросить помощь для, для медиков, которые находятся на передовой, потому что многие депутаты довольно обеспеченные люди. И там эта помощь нужна сейчас и нет возможности ждать, потому что бригады выезжают каждый день, каждый день надо бензин. И Хто буде приписувати, кого будуть залучати до, до внесення зміни, так розумію, Бо це буде заново написано, так, доктрина. Да, вже працював работав огромніший коллектив, і uh -huh. воєнні медики, і професора, і кандидати, доктора наук. В принципі, виписана доволі неплохо. Uh -huh. Оля Богомолець, опять же, там приймала найактивніше участь, участие, її вроді к руководством, вона координувала эту роботу. Mm-hmm. А что почули вас, ну вот, с чем вы звертались до депутатов, и что было выпучутым? Ну депутаты попросили, они вроде, как я их попросил достать ручки, записать <laughs> фамилию Или Лысинка Хатабыча, mm -hmm. они дружно это сделали, попросили, чтобы я им оставил номер телефона, ну во всяком случае пока никто не отзванивался. Mm -hmm. Та, там mm -hmm. они сделали такие лица, что вот вот все, ну, мы услышали, mm -hmm. вы услышаны, помощь а коли придет. А когда було... ну, это было, когда просили? Это было ну буквально вот пару по позав... пародии. Позавчера, может, я, я очень надеюсь, что они услышали, поняли, и что какая-то помощь ребятам, которые на передовой от них придет. А что пообещали вам? Пообещали помочь. ты финансово, ты чем? Ну, сейчас основная проблема это топливо, деньги на топливо, угу. запчасти, деньги на запчасти. Потому что те люди, которые там работают, они работают это бесплатно, делают это от всего сердца. И проблема вот в таких вещей. Топливо, запчасти. И опять же, я знаю, что нас будут смотреть во многих странах мира. Я прошу, если у кого-то есть возможность, лысинка Илья, Табыч, это люди реально, которые помогают, которые реально спасают человеческие жизни. Я это видел сам, это видели все военные врачи, все ребята, кто был Славянский, третий, третий блок, пост Дебальцева, так называемый место Крест, Пески. Uh -huh. Если есть возможность, то обязательно постарайтесь поддержать этих людей, потому что... А вы можете сказать прозвища, кто пообещал вам помочь из Комитета Верховной Рады? Мы их, как журналисты, Бах будем контролировать. Татьяна да. Бахтеева, так? Да, да. Она особисто обещала помочь? Ну, да. Это, хотя uh -huh. это такой человек неоднозначный. Мы знаем, что она была при Януковиче. Uh -huh. Верховной Раде умудрилась там и остаться. Mm -hmm. А из новой влады? Да, там было много депутатов. Я, к сожалению, mm -hmm. у меня я их не знаю по фамилии, а может и к радости не знаю по фамилии, mm -hmm. потому что у меня не, нет времени не следить за новостями, не за тем, что происходит в Киеве, потому что, опять же, я большую часть времени провожу mm -hmm. на передовой. Ну, за вашими мы все таки вас почули, будет что-то, принаймні, здействовано, какие-то кроки державу ну, мне, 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 хочется, очень, очень хочется в это верить. Потому что я прекрасно видел, когда я приезжал первый раз в Песках, такой как медицинский пункт, это в подвале, кресло, где только ну, максимум, что можно было сделать, это померить давление. Сейчас уже вот сделали вот эту вроде как перевязочную это <рочу> оно... сами это это все волонтеры делают, правда? Да, делают волонтеры. Ну, но опять же, военные врачи есть очень замечательные ребята, и они делают там чудеса. Тот же там, все вот Стеблюк, они когда в Ельвацком котле, они делали операции в депо, под паровозом, потому что бомбили грады, и во время вот этой бомбежки градами они пришивали руку. І таких случаїв очень много, коли спасають, ну, в условиях екстремальних. Просто а від... треба піддержувати клієнтів. Є якісь відзнаки цим людям, державні, якісь нагороди, їх помічають, їх бачать. Держава бачить цих людей. Ну... Тому що ми звикли, що бійців бачать, але про медиків дуже мало говорить. Ну, точніше, говориться. Але я, наприклад, не пам'ятаю якихось там, мовно кажучи, державних нагород, хоча це не є там. Само целью, та, я так понимаю, mm. для моих таких утренных это государственного рода, но все-таки. Ну, я я знаю, что вот Илья Лысенко был награжден, если а не ошибаюсь, орденом за заслуги. Mm -hmm. Это одна из наивысших наград Украины, выше, по-моему, только идет герой Украины. Как вы знаете, там не принято хвастаться на, на, наградами этим, поэтому, честно говоря, я, я не знаю, мне очень хочется, чтобы эти ребята, чтобы им... Були якісь -то награди, тому що вони заслужують. Я вам дякую насправді за розмову. Дякую за, за вашу роботу, огромное... за те, що ви робите, та, це неймовірні Спасибо. речі. Та, моя, моя дяка особисто вам, і, я думаю, громадському.